С вами Зек Бро. Мы сегодня будем играть в игру Метель. Я только что сейчас зашел. Мясник какой-то и противогаз садиста, ёпта. Ну, тут много скинов. Или это не скин, или это маски. Ну, короче, непонятно. Просто сейчас я проснулся после тихого часа. Потому что я до 3 часов ночи пытался пройти одну ночь с Флампи, первую часть и вторую. А так не прошел, но только первую. Вторая сложная. Так, начать игру. Скоро. Ну, мы первые. Алло. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни Скучно. домов. Че? Закрыто. Это что? Это мычка. Что ей открыть? Нужно выбираться отсюда. Графика. Пока что осмотримся. Это что за веревка? Ну, пожарный шкаф. Ну, понятно. Что там за окном? Там какая-то будка. Что надо делать? Бежать? Как именно? Что нам искать? Тут может быть. Тут может быть. Что нам искать? Что нам делать? Алло. Молоток. Странно. Это что там блестит? Нет. Кто это там шумит? Чё? Надо забраться наверх. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ну да, мы не вылезали. Мы и так сидим в клетке. Алло. Где логика тут? Мы и так сидим в клетке. Коврик. Все спокойно. Давай, кто ты не был, долбанутый чел. Так, погоди-ка. Жопе в тебе не погоди-ка. Что-то здесь не так. В жопе твоей не так, я говорю. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Где? Где она? Пожарный ящик. Реклама, блин. Да поёб. Похер. Я сейчас только что скачал. Отмычка все еще осталась. Отмычки нет. Да ну нахер. И это надо. Ключик. Чего этот может ключ? Может как-то это двери, ёпта. Блин. Ну что то, ёпта. Стопэ. Нет, так это что? Может от этого? Пилка для металла и изолента. А зачем изолента, ёпта? Может
какой-нибудь провод или к этому. Или что? Да блин, да. О! Ничего. Ну что, включаем. Код. Так. Кровушка, кстати, я заметил. Может, там пароль? Может, там пароль? Где может быть? Стоп. Поищем где-нибудь. 4, 2. Стопе. Там. И 1. Как мне, в каком порядке мне узнать? В каком именно порядке? Непонятно. Сегодня какое? Не видно. Может. И всегда я... Чё так стоит? О! Чё там? Дубинка, ёпта? Из бабульки грани? Не, оставлю лучше. Не, я это не буду трогать. Я, кстати, не прочитал вон тут. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке. Я решил позабавиться со мной. Он бил меня током. Но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату и в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. И скоро этот кошмар закончится. Пароль. Это север, запад, восток. Еще одна загадка. Так, а где север можно найти? Ну, примерно север по прямой. Куда? Север туда. Или как понять? Может, по моху? Хотя мох-то нет. Или просто на рандом. Ну, хотя можно на рандом, ёпта. 1. Стоп. Запад, восток. Он. Последний юг, это понятно. 1. 15. 42. Я сейчас на рандом. 15. 15. 42. Может. Ну, с первого раза. Потому что мне всегда везет. Лифт, помещение. Можно лифт? Нет, питания. Дверь. Вон туда.
Ну что? А, вот. Что тут у нас есть? Лом. Чем мне лом? Ну, это понятно, что гвозди вот это. Но зачем мне лом, ёпта? Где логика? Тут есть окно без решетки, ёпта? Ну, это понятно, решетка должна, ёпта. А может... Логично. Это же все-таки же... Что это? Часть кирки? Че? А, вот крафтинг стол, ёпта. Что тут? Что, закрылось? А, никак сюда даже не пробираться. Что-то. Напомню. Наверное, там мы во второй части будем сидеть. Или головы. Ой, что это? Часть кирки, блин. Все еще не понимаю. Так, давайте осмотрим. Что это? Болт. Брачный ключ, наверное, нужен. Щипцы или болторез. В туалете это что? Винт. Чем нам открыть это все? Может, тут где-то? Мы тут смотрели вот в этом? Нет, ничего. Где что? Как? Что? Может, на какой-нибудь стенке прикинь? Может, разбить стекло, блин, молотком, киркой. Там как вот... Может, это и есть потайной вход, который там раковина привод... Да я понял. Где мне найти... Что это? Рукоятка. Ничего, шить что-то надо. Может, мне гаечный ключ шить? Зачем мне рукоятка? Или это... Для чего? Кстати. Что это? Так. Киркой, может, этим. Или так запомню. Гаечный. А он мне запалит? Не знаю. Так. А, вот сюда. Блин. Ну и чё? Надо отодвинуть. О. А, вот для чего кирка, ёпта. Нам сначала надо разобраться, как это открутить, потому что я так думаю, что вон в той слизне и в туалете что-нибудь будет. Давайте пока что и вон там будет. Может отодвинуть это? Может камушек? Может тут где-нибудь наверху будет? Это что? Вентиляция? Нет. Кто это там шумит? О май гад. Потому что
Я знаю, что он... Так, а я все закрыл. Все. Еще чуть-чуть и не успел. Фух, я успел. Че пришел? Ага. Так, погоди-ка. Блин, наушники сели, если что. Что-то здесь не так. Да в жопе твои не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Как сделать проектор из обычного телефона? Для Нахер. этого существует специальное приложение. Пошли вы нахер. Всегда. Я к записи ролика выключаю инет. Висит. То отключайся нахер. Все, выключился. Теперь реклама не будет. Ну вы совсем. Да ладно. Я сейчас первый раз. Так, ничего не открывать. Может, там осталось вот это, что упало. Что упало, то пропало. Логично, блин. Ну... Что упало, что пропало. Да ладно. Да ладно, мы дошли до такого, что просрали какой-то вещь. Которая там. Ну, кто? Может, ванну упал. Где этот ключ, блин? Что-то там. Что-то... Или это просто стена? Просрали что-то. Может, отвертку. Может, гайд. Пока что. Какого черта? Мне тоже. Ступануть, блин. Так. Теперь я просто... Теперь я не знаю, как побег. Может, там... Что там... Что ты принес? Жрачку мне? Жрачку, да? Живо. Так, Жрачку дай. погоди-ка. Я же жрать-то хочу, ёпта. Что-то здесь не В так. жопе твоей не так. Дай мне жрачку. Или дай мне тот самый ключ. Показалось. Что это там? Отвертка? Вот что это. Да ладно, там была отвертка. Он дебил полный. Он... Зачем он мне принес, наверное, это была отвертка. Либо это скрип. Отвертка сюда. Открывайся. Болторез. Сюда, наверное.
Что это? А, понял. Что это? Рычаг. Непонятно, но я сейчас... Ау. Может, это Макс, который пытался сбежать? Что это? Это лифт? Это тот самый лифт. Может, можно сбежать через лифт? Как писалось в бумажке Макса. Ну вот, этот Макс. Извини, Макс. Но спасибо за побег. Тебя Бог наградит. А этого маньяка нет. Фух. Фух. Ну, пошлите включать. Нет питания. Почему? Может, по скрипту я что-то не сделал? Что мне еще надо? Что мне в этой комнате еще надо делать? Непонятно. Я просто сейчас осматриваю все, что тут есть. Ну что? Ну что? Тут. А. Чем еще? Какие-то гайки. Я знаю. Ну как мне это включить? Нет питания. Как? Может, скрипт как-то по-другому? Надо как-то заблокировать дверь. Потому что он сразу открывает. У нас, наверное, не будет. Заперта стопа. Доска какая-нибудь тут есть? Ну, хотя полнище. Вот доска. Ну, логично-то. Где можно... Может... Блин, где мне... Может, тут доска? Может, тут доска? Я не знаю, где может быть доска. Что это? Просто. Где досочка? Может, мне как-нибудь его вызвать? Может, там я смотрел. Ну или питание включить. Не включается. Непонятно. Елка. Может, за елкой? Елка-то не странная все-таки. Но Новый год-то прошел уже как давно. Сейчас лето. Кстати, не забудьте подписываться, подписки и ставить лайки. На моем канале уже 15 подписчиков. Я могу не каждый день заводить ролики, потому что дела-то есть. То устал, то новыми идеями
Вот я сегодня посмотрю туториал на YouTube. Как пройти первую главу. Не знаю как, но, наверное, как-нибудь пройду. Как мне пошуметь, алло? И как сдохнуть, ёпта? Я хочу скримак. Стоп. Может, сделал. Умри. А, надо садиться. Умри. Выйти. Ну, игра-то хорошая там. Но чуть-чуть там... это... No ads. То есть отключить рекламу. Да легко просто... У меня Wi-Fi работает. Надо бы почаще Wi-Fi. Ну, настройки, русский. Ну, говорю про эту игру. Оценка 4 звезды. Есть... Нету логики. Это мое мнение, если что. Ну, вот мне всегда мешает. Вот тут даже показано, ну, нормально. И сейчас... Я сейчас просто смотрел на наушники. Все работает. Просто не заработали. Зависли там. Ну, короче, всем удачи. И всем пока.